В рамках рабочих поездок с трудовым коллективом ППЖТ 7 августа встретился глава города Ногинск Владимир Хватов. Ногинское межотраслевое предприятие промышленного железнодорожного транспорта организовано 20 лет назад. Основная задача – доставка вагонов до потребителя. Выполнялась и выполняется довольно успешно. Для этого предприятие имеет все возможности. Есть свои подъездные пути, локомотивы, собственный подвижной состав, профессиональные машинисты-ремонтники. Директор ЗАО Нагинский ППЖТ» Владимир Тора продушно приветствовал градоначальника. Руководители города и предприятия обошлись без кабинетных встреч, а сразу прошли по ремонтным зонам, цехам и производственным участкам. Пользуясь случаем, к Владимиру Алексеевичу обратилось сразу несколько человек с просьбой решить их личные нужды, связанные с жильем, со сложностями в ЖКХ и рядом других проблем. Общая встреча получилась довольно насыщенной, а в ее завершение глава поблагодарил всех работников ППЖТ в лице руководителей Владимира Торопа и Александра Родионова за всестороннее участие в жизни города, оказание помощи в проведении городских мероприятий. Глава отметил, что только активные жизненные позиции членов коллектива, их постоянное профессиональное совершенствование, принципиальность руководства и неизменная забота о людях приносят положительные плоды.